Дело было в январе, стояла елка на горе, а возле этой елки бродили злые волки. Вот как-то раз ночной порой в лесу так тихо встречают волка под горой зайчата и зайчиха. Зайчата, кому охота в Новый год попасться в лапы волку. Зайчата бросились вперед и прыгнули на елку. Они привязали узки, повисли как игрушки. 10 маленьких зайчат сидят на елке и молчат. Они обманули волка. Дело было в январе, подумал, что